Если у вас и у ваших близких есть храп с остановками и задержками дыхания во сне, если при этом у вас есть выраженная дневная сонливость, утренний неосвежающий сон, если у вас увеличивается вес, развиваются такие заболевания, как сахарный диабет второго типа, повышается давление, снижается либидо, есть потливость шеи и головы, мучают головные боли, поверхностный сон, частые походы в туалет, то я настоятельно рекомендую вам пройти обследование вашего сна.